Мы посетили свое подразделение, в котором возникли проблемы. Все проблемы, которые возникли, которые вы знаете, они сняты. Довели распоряжение министра внутренних дел. То есть подразделение готово выполнять все распоряжения министра внутренних дел. И те проблемы, которые там возникли, по их разрешению сейчас направлена туда группа министерства, которая будет заниматься и разбираться по всем если там имели место. То есть подразделение готово выполнять задачу. Те патриоты, которые там есть, вопрос сейчас решается по переформатированию этого подразделения. То есть проблемы все сняты, которые у нас возникали. Приезжали к своим побратимам, так как раньше с ними воевали. Знаем, это подразделение как дисциплированное. В боях они отважны, смелые ребята, поэтому то, что мы услышали, мы решили лично увидеть и проверить. Это все ложь. Никаких ни знаменирований, ни отказов подчиняться министру или еще кому-то такого не было. Ребята готовы полностью подчиняться приказам, которые им поступают. Единственное, что понятно, что они переживают за командира. Мы с ним, я думаю, поработаем. Там есть адвокаты, я думаю, что все с ними вопросы. В боевом братстве есть такое понятие, что мы доверяем друг другу. Тот, кто уже был с тобой в бою, ты всегда им будешь доверять почему и генерал зашел спокойно, пил с ними чай, и я с ними кушал борщ и весь день находился на территории, они не заблокировались. Они только не пустили работников прокуратуры, так как они им два раза соврали. И все. А свое министерство, они нас все знают, мы с ними воевали, поэтому никаких проблем нет вообще. И они никого никуда не, не, не пускали, а пускают наоборот и показывают, что все прозрачно. Боятся то, что, чтобы не спровоцировали какие-то другие силы против добровольческих батарей, они направили против них и всех остальных, и потом они больше переживают. Это эмоции и все.